Латали, але капітально не ремонтували. Так мешканці по двору вулиці Клочківській, 276, 276А і Б вже близько 50 років не бачили ремонту. Кажуть, тут тільки робили ямковий ремонт, але до комплексного справа так і не доходила. Проте зараз роботи розпочали, поки що тут тільки зрізали асфальт. Але мешканці двору вже чекають на завершення ремонту. Нас в этом году порадовали ремонтом подъезда, поэтому у нас праздник. А тут еще приедет и говорит, да ты вообще тут двор не узнаешь. У вас тут такой сюрприз ждет. Мы на дачу просто вчера только приехали. Ну, конечно, пока не нравится. Тяжело ходить, но надеемся, это будет же все в порядке, в конце концов. Дороги были в ужасном состоянии, все разбитый асфальт, все, и пешеходные, и очень хорошо, что делаются там, в общем-то, и в 14А, и вот этом доме 276 Клочковская. Вот. Ну, будем надеяться, что все будет красиво. Взагалі тут взялися за перекладку внутрішньоквартальних та пішохідних доріг. Також виділили місце для паркування та зроблять заїзди для маломобільних груп. А ще в цьому дворі перекладають 180 метрів тепломагістралі, що забезпечує опаленням практично всі навколишні будинки. Было обращение жителей с просьбой, чтобы здесь было комплексное благоустройство, я имею в виду внутриквартальные дороги, тротуары, поэтому мы включили в план работы. Сегодня выполняются эти работы. Работы идут согласно графику, который мы наметили. Кроме того, я дал определенные поручения по ремонту подъездов, по ремонту подвалов, бойлеров и сказал сделать здесь ступеньки. Почему? Потому что это неудобно, эти ступеньки сегодня в полуразрушенном состоянии. Роботи тут розпочали близько 2 тижнів тому, а завершити їх планують до вересня. Яна Щетиніна та Ігор Лоханін, Харківські «Известия». Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.